Итак, дорогие друзья, помните, мы застряли там под украинским флагом. И вот мы до сих пор застряли, короче. Полный пиздец. И я что-то думаю, проблема наша вот в этой хуйне, смотрите. Видите, сколько оборвано провода. Часто бывает, что вот это, короче, выстреливает. Она думает, что она врезалась, попала в аварию. Ну нихуя. И вот это выстреливает. Но здесь оно все есть, но мне кажется, вот это вот полный пиздарик. Я, короче, сниму вот это, переделаю вот эту проводку, вот эту. Смотрю, что здесь происходит, потому что здесь тоже какая-то хуйня, короче, нехорошая. Если мы делаем все, надо делать нормально. Для этого надо разобрать, сука, весь багажник. Итак, мои дорогие друзья, добрались мы до сюда. Сейчас посмотрю, что здесь за хуйня творится. Надо это все снимать, короче. Ну, хорошо, что мы это все сняли. Это тоже нахуй отсюда. Мегафьюз. Ну, мегафьюз нормально работает, потому что электричество поступает в машину. Мега-мега, омега. Понимаете, о чем я? Альфа, омега. Так что сейчас вот эту хуйню снимем, посмотрим. Мне кажется, вот это пиздарики тоже. Еще важно, чтобы она, видите, вот так здесь держалась. Чтобы не дрочилась. Дрочилась, и теперь это такое все.